Если вы идете в поход или попали в чрезвычайную ситуацию, полезно иметь при себе контейнер, который будет очень легкий и водонепроницаемый. Давайте посмотрим, как это сделать. Для этого нам понадобится две пластиковые бутылки, прозрачный эпоксидный клей, маркер, который пишет на пластике, ножницы, наждачная бумага, любая пластиковая карта, упаковочные резинки, ножовка по металлу или полотно. Первое, что нужно сделать, это взять пластиковую бутылку и отпилить горлышко по нижнему фланцу. Это будет сделать легко, если вы используете ножовку. Для удобства можно зажать горлышко бутылки в тиски. То же самое мы проделываем и с другой бутылкой, стараясь сделать срез как можно более ровным и гладким. Я использовал бутылку с разными крышками для удобства в дальнейшем применении. Обратите внимание, что основание крышки должно быть ровным. Чтобы добиться этого, используйте крупную наждачную бумагу, но основание не должно быть гладким. Чем грубее будет наждачка, тем лучше склеятся между собой части нашего контейнера. Эпоксидный клей заполнит все пустоты. Наши детали готовы. Прежде чем обрезать пластиковую карту, необходимо снять слой ламинации, также используя крупную наждачку. Это нужно, чтобы со временем ламинация не отслоилась от нашей карты и контейнер не потерял герметичность. С помощью маркера обводим горлышко, чтобы вырезать ровный круг, который будет служить перегородкой нашего контейнера. Далее аккуратно вырезаем ножницами круг по контуру. В итоге получаем точную по размеру пластиковую деталь. В любую емкость выдавливаем одновременно из двух шприцов эпоксидный клей. Много клея нам не понадобится, не перестарайтесь. Тщательно перемешиваем. С помощью одноразового пластикового ножа или любой деревянной палочки наносим клей сначала на одно горлышко, затем на другое. Аккуратно кладем сверху деталь из вырезанной карты и присоединяем второе горлышко. Долго не медлите, клей начинает застывать в течение 2 минут. Получается вот такая конструкция. Для прочного соединения скрепите контейнер 2 резинками или слегка зажмите его в тиски, чтобы выдавить пузырьки воздуха из клея. Далее оставляем сохнуть на 24 часа. Наш контейнер готов к применению. Эпоксидный клей отлично залил все неровности и теперь он герметичен. Также можно сделать контейнер без пластиковой перегородки. Наши контейнеры абсолютно водонепроницаемые, компактные и к тому же очень легкие. Вес всего 14 грамм. В контейнер с перегородкой я поместил марганцовку и глицерин для разведения костра без спичек. Часто бывает, что идешь в поход, а спичек нет или они отсырели. Обратите внимание, при смешивании этих двух компонентов происходит химическая реакция, которая приводит к возгоранию. Выполняйте это только в присутствии взрослых. Положив в рюкзак такой контейнер, огонь у вас будет всегда. Также контейнер годится для абсолютно любых мелких вещей, которые необходимо держать в сухом виде. Ну что ж, теперь можно отправляться в поход. Для разведения костра с помощью нашего контейнера и помещенных туда ингредиентов необходимо подготовить место для костра. Затем насыпать марганцовку на камень или любую плоскую поверхность. Сделать в горке небольшое углубление и добавить глицерин. Поначалу бурной реакции не происходит, но спустя 2 минуты появляется дым и через несколько секунд вспыхивает огонь. Наш костер готов. Теперь вы можете насладиться отдыхом и пикником, которого вы так ждали всю зиму. Контейнер настолько компактный, что его можно спрятать где угодно, и вы всегда знаете, что у вас есть разжигатель огня для подстраховки. Также в контейнер без перегородки можно поместить спички или ваши любимые маленькие конфетки. Всем привет! Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, а также присоединяйтесь к нам в соцсетях. Дальше будет очень много интересных видео. До встречи!